Всем привет, дорогие друзья, Миха Бруклин, 5-й день, Северная Каролина. Сейчас сижу у костра, жду, когда будут готовы угли, почти уже все готово. Сам вот тут привез вязанку, спалил, смотрите, сколько. Через несколько минут буду забрасывать уже мясо и картошку буду печь. Картошку, мечта горожанина, скажем так, испечь картошечку и съесть ее, с солью посыпать сверху. За уши не оттащишь. Вот только вот одна проблема, смотрите, здесь надвигается гроза. Так как кругом горы, жуткие перепады высот, и через, допустим, 5 минут может ливануть, как из ведра. Посмотрите, какой тут вид кругом. Видите, сколько гор? Ну, надеюсь, что дождя не будет. Надеюсь. Всем хорошего настроения, до встречи на канале Миха Бруклин Лайф.